Итак, по многочисленным просьбам я выкладываю здесь это видео, как я собирала свой первый камин. Все, что я использовала, и размер получившегося камина, и размер деталей, я оставлю в описании под видео. А пока показываю вам, каким образом я скрепляла пеноплекс. Это были зубочистки и клей. После того, как я их соединяла, два кусочка пеноплекса, я еще заклеивала бумажным скотчем. Но после того, как клей высыхал, я скотч этот отклеивала, чтобы он не мешал. Вот таким образом я скрепляла детали, делая тем самым заготовку для камина. Это задняя часть и передняя. Все детали я вырезала ножом. Вот сейчас на видео я вырезаю подставку под камин. Размеры также есть. Я ее сделала из 2 листов, чтобы она была чуть повыше, так как высота небольшая пеноплекса, которую я купила. Толщина, так скажем. Вот уже после того, как клей высох, я вырезаю уже размер, который мне нужен деталей. Это, как я уже сказала, задняя и передняя части камина. Получается, состоит камин из передней и задней части, 2 боковинок. Помимо 2 боковинок, вот сейчас в данный момент я еще приклею такие внутренние, как бы для более устойчивой. И вот, как вы видите, арка. Затем обратной стороной вилки я ее раскаляла. Делала вот такие кирпичики. Предварительно, конечно же, я расчертила на пеноплексе карандашом эти кирпичики. Потом по этим линиям уже выжигала обратной стороной вилки. А острием вилки, я делала, вот посмотрите, на столешнице такие тоже раскаляла и делала как бы фактуру, старалась повторить дерево. После этого я красила водоэмульсионкой, сколько чего ушло и какая у меня была краска, все в описании. У меня 3 слоя было этой краски, я положила, чтобы было идеально. Хотела я швы сделать немного темнее между кирпичиками, но пока не стала, может быть, в будущем. Вот покрашенный уже камин. Сейчас я буду к нему прилеплять плинтуса. Вот здесь на видео видно нижний плинтус я прикрепила. Нижний плинтус и вот такие кирпичики. Их я вырезала из потолочной плитки. А это вот уже готовый, законченный. Я плинтус еще приклеила и наверх. Вот фактура дерева, которую я делала с помощью вилки на столешнице. Плинтус я приклеила. Все вам здесь поближе показываю. Арку я тоже закрыла. Вот нижний плинтус, он у меня чуть выпирает, но мне так даже больше нравится. Ну и в целом вот такой получился камин. Я очень довольна. Изначально думала покрасить столешницу в коричневый цвет, даже купила колер, но потом передумала.